Итак, мои дорогие, думаю, нужно же приготовить мне куркуму. Начались простудные заболевания. Да, хорошая, мощнейшая антивирусная и антибиотик хороший. Что необходимо? Мед. Я не особо в нем разбираюсь, какой уже есть. Я немножко на водяной бане его подогрела. Так, что еще необходимо будет? Куркума. Куркума. Черный перец. Ну, это не обязательно. Если есть яблочный уксус, лимон, можно выдавить. Итак, нужно на 100 грамм меда, это 3 столовые ложки. Грамм меда необходимо столовая ложка куркумы. Так, вот я кладу. Хорошо размешать, положить в стеклянную баночку. Можно добавить в стеклянную баночку, закрыть крышкой, естественно. Она будет стоять долго, мед ведь не портится. Прекрасные консерванты будет стоять. Можно добавить щепотку черного перца. Можно имбиря добавить. Вот у меня здесь имбирь находится в этой банке, смешанный вместе с корицей. Я тоже его добавляю, когда пью. Молоко горячее простыло. Добавляю в молоко. Вот в таком виде. И ложечку меда. Простудные заболевания замучили. Кашель. Необходимо себе помогать.